Я вас приветствую на своем канале. Здравствуйте, мои дорогие! Здравствуйте, здравствуйте, мои дорогие друзья! Вышла я с салона. Ходила, красила брови и делала маникюр. Собачка идет красиво на поводке. Так, друзья, смотрите, какой я сделала для себя смелый маникюр. Видите, какой цвет. Такой яркий. Ну, весна, весна на дворе. Хотя прохладненько, прохладненько. Я обратно одела шапку, как вы успели увидеть, и теплую куртку. Хотя деревья уже вот такие вот листочки повыпускали. Так, видно. Ну, такой ветерочек. Вчера, конечно, был ветер сильнее, и дождик падал. Так, я сейчас перейду на ту сторону и я еду на сторону базара, вокзала. Там у нас пенсионный фонд. На второй этаж подымусь и отдам корешок с путевки. Вот. Потому что уже два дня прошло, а я еще не отвезла этот корешочек. Ну и обратно стану на очередь на следующую путевку. Таким не. Отдыхать понравилось. Тем более в Одессе. Добрый день. Добрый день. Добрый день. Так. Сейчас с этим. Так, вот. Вот управление прачей. Это соцзапуск населения. Третий поверх Иду туда. Пришла, слушайте. И обед тут с 12. Вот. Закрыто. Придется ждать, когда придут. Так, вот он. Решок. Заворотный. Талон. На пути. Вот это я должна сдать. Вот видите, написано с 24 по 13 4 вот. Рыбу, выбув. Печать и печать. Ну, ждать, что сделаешь. Так, ждала я. Корешок вышла, и вот меня что-то тянет. Вот в этот магазин я увидела такую вывеску красивую. Видите, алкоголь, солодощи, напои. Вот. Алкосвит. Ну-ка, иду туда. Прошу поснимать. Козаки зустрічають. Сувенір, підставка під пляшку, козак за селецем. Ух ти, яка цікава. Штучка. Ух, угу, які бутилки. Знаєте, я вперше бачу такі здорові. А, Зараз ми дійдемо туди. Козацька рада класична. Скільки что там есть. Три литра, да? Mm -hmm. Mm -hmm. Певчина. А тут ще больше? Пять? Ой, Это mm. тоже Ух ты, а это что? Это вино? Уже пять литров. Это тоже, mm -hmm. тоже итальянское, да? Нет, это наше. А вот это порядок? Mm -hmm. э, два, вот этих червяных и белых, итальянские. итальянские. А вот это порядок высокое? Высокое, наше. Наше, да? Нет, mm немецкое. -hmm. Mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. И скажи, купляют люди такие? Да. Сейчас на веселье, да, там обрушают. Интересно, а это что коньякное? А, виски. З алкоголем все у нас хорошо. Ух ти, ой-ой! А я йду з цього соцбесу, думаю, мене загляну. Шампанські, втеміські, гристи. такі малесенькі бутилочки, теж бачу вперше. У нас видно. Є вітер великий. Отики, mm. <звучить> зразу стаканчиками. Сувенір, підставки під пляшку, mm -hmm. як скрипка. І тут скрипки. Mm. Скрипки і гітари. Вип'єш і можна вже починати грати. Там є бутевочки з корминаписа. Зараз зараз я вже в це. Да, вот так, так друзі, дивіться, как красива. Що ви говорите? Де? А вот там, там, вот там за, за вітринами. Mm -hmm. угу. Соня. Ай, бутилочки. Але вони пусті, так? Да?

Да, это что вот, друзья, я вам показываю, видите, как интересно. Вот, так, это кофе делают, такая машинка стоит. Тут разные книги. Ну, цены так не показываю, потому что это надо так это скурпулезно снимать.

Так, я под впечатлением от этого магазина так, подхожу к рынку уже там что-то вам поснимаю, покажу так, вот тут такая точечка с цветочками, это сейчас уже кваски люди покупают ну, ну, наверное, вот эти цветы на могилке берут

В чому сало? Я туди знаю. Я так само, як ви. Mm. Mm. <смеш> не питаю. <смеш> mm. А сік березовий, скільки банка. Mm. Жіночка, березовий сік, скільки банка. Mm. Я не знаю. А, Я не знаю. Знаю. а чи по чому? Ну, покажіть пучочок. Mm. Угу. Дайте два. Вот mm. хочу, що.

интересно, домашние почему яйца. Яйца такая. Так, я иду чуть-чуть позже. И уже такого особого базара нет. Вы говорите, что мать еще не Да, да, да. Нет, серьезно изюмчик. Изюмчик а надо на Пасху купить. ну я хочу, угу, это бачу, 80 знаешь, такой. Это... Девушка, а вот этот Тут почем? Это. А вот этот. ее а Так, разговаривает. А кто то еще. Ой, да, ты наш... того, что Разговаривает. Так. <свяк> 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 Девушка, а, это тоже 80? Говорю. Тоже 80. И тот 80, 100. да? Дайте да, мне это, 200 грамм. Вот, вот это вы Разговаривайте. А клубника почем у вас 120. там, бачу, е? 120 за килограмм клубника. Гарно. Так. Что там мужчина продает? Польский товар. Добрий день. Я думала, Немає я тої думала. сирної маси, що колись у вас була тут віддавич. Ну. Я просто наклали базу. Починається другий. Як не за це присутствуєте? А оце цукерки чи то щось таке? Ага, я Скільки таке одне яйко? Три гривні. П'ять? Три. А, три? То просто пустеш таке. Ні, Ні-ні, не пусте, там начинки. У кожному своє начинку. А там крутову? Так, дайте мені одну портову. І дайте мені ще оці. Тік-таки? Так, Чепченко? Угу. Скажіть, будь ласка, ви будете випікати на цьому Маргарині, так? Угу. А на пасту якусь <кліпі> <піжі> <піжі кліпі> підходить. Підходить. <кліпі> піжі> піжі. Яка ціна, то і то робить. Дайте мені пачечко. На є. 300 грамові, <кліпі> 250-ки, по принципі. А оце шо, що це? А, то феш.

Ванильки. Ванильки. Скажите, то польский ваниль у вас вот это? Это ваниль польская? Но. Польская, польская ваниль уца. Не, Не, немецкая. Пахнет, ну. Пахнет. Ой, пахнет. пахнет. Почем по три? По два. два. Ага, добре. Ага. Дайте мне два пакетика О, на кровь. Давай, дякую. Да, покупаю. женщина рассказала историю, что даже рыбаки покупают. Слышит запах, ну, представляете? А вы мне продасте? Так, вот этого пакетика с вышивкой. Сколько он Сколько? Две. одну ванильку и один орех. Чеснок большой. Девушка, почему чеснок? Чеснок не гривен. Дайте мне 3. Так, еще, еще. А, да. ага, вот такие штучные цветы красивые.

Я вже колись вас знімала. Ви знов до нас приїхали. Подорожчались з того часу, так? Кошики? Подорожчали? Я <смеш> подорожчалася. Ви далі жартуєте. А, ці кошики гарні. Є на 100 і є на 50. На что он что за богато на 50 Взяла еще два букетика. На кладбище. Такие вот. Говорят священники, не ставите таких штучных. Все равно люди ставят. Ну, как и ты без... Без... Без Ну. Но... Такие красивые кошики. Гарные. Как он стоит? 400 рублей А, это она покрашена.

Ну вот, друзья, погуляли вы вместе со мной сегодня. Вот, немножечко вам сняла базара, показала. Вот. Но, честно говоря, не пошла туда дальше вглубь, потому что стало очень жарко. Одела теплую куртку, а жарко потом солнышко напекло. Даже вот смотрю я и покраснела. Так, жду маршрутку. До свидания, мои дорогие. До свидания. Всего вам доброго.